нравится, конечно. И нас нравится выйти на улицу, поёрнуться и прокряхтить. Проклятый климат, сырость, туман, брод. Ёжимся и мы, но ни на что не променяем гранитный город славы и беды, широких рек, сияющие льды, бессолнечные мрачные сады и туман, туман, душа этих льдов и садов. Не выдержавное течение, береговой ее гранит, Петр на скале, совет, шкильские ямбы, это лишь внешность, оболочка платья. В этом рыжем сумраке сакаки Акадьевича снимают шинель. Раскольников идет убивать старушку. Иннокентий Анинский в бобрах и на крахмаленном пластроне падает на грязные плиты царско-сельского вокзала с тупой болью в груди, прямо в желтый пар петербургской зимы, которую он так мучительно любил. Впрочем, все, что я сейчас сказал, трюизмы общеизвестны. На Невском шум экипажа, свет электрических фонарей, соболя на плечах и лица под вуалью, военные формы, сияющие витрины, блистательная европейская улица. И туман здесь другой, европеизирован, нейтрализован. Может быть, тот настоящий петербургский туман не существует больше. Нет. Он здесь. Здесь. В двух шагах. В двух шагах от этого блеска и великолепия пустая улица, тусклый фонарь. Так и хочется прибавить аптека. И туман. Туман. В тумане ходят черная кровь из открытых жил, и Анню, как птица, крыльями сложил. Это было на слабом апрельском льду в 920 году. Дай мне руку, иначе я упаду так скользко на этом льду. Над широкой Невой догорал закат, чернели мосты,
так давно, что забыл. Балтийское море дымилось и словно рвалось до заката. Балтийское солнце садилось за даль, за синий Кронштадт, и так широко освещало Балтийское море в дыму. Как ты еще обещал, какое ты счастье!